Это телеканал Якутия-24, прямой эфир. С вами Влад Давыдов и программа «Итоги дня». Смотрите сегодня. Угроза миновала. Все населенные пункты Якутии, подтопленные из-за разлива рек, освободились от воды. Теперь осталось все восстановить. Вместо 13 тысяч стало 50. Отменили субсидированные авиатарифы по маршруту Алекминск-Иркутск. Почему так произошло? Репортаж из Алекминска. В целях порядка и безопасности в Якутске провели рейд по незаконной установке наружной рекламы у дорог и улиц. Какие подвели итоги? Как идут съемки масштабного фильма «Тыгын Дархан», Айсен Николаев встретился со съемочной группой этой ленты. Репортаж с места событий. Помогут или рассчитывать на свои силы? В Нерингре на территории садового товарищества нет электроснабжения. Жители жалуются, но пока тщетно. Разбор ситуации. Забыть о домашнем уюте и жить строго по уставу. В Мирнинском районе началась вторая смена военно-полевых сборов. Приехали окончившие 10 класс. Накануне футболисты сборной России одержали победу над сборной Саудовской Аравии. Первый матч чемпионата мира закончился таким образом со счетом 5-0. Это поистине историческое событие. Подобное последний раз случалось 64 года назад. Именно в 1954 году бразильцы с таким же счетом победили мексиканцев в первый день турнира. Более крупный счет в первый день чемпионата мира был зафиксирован лишь однажды. В 1934 году Италия разгромила команду США 7-1. Кабинет министров России одобрил постепенное повышение пенсионного возраста для женщин до 63 лет и мужчин до 65. Об этом сообщает Интерфакс. Решение правительства предусматривает длительный переходный период повышения пенсионного возраста, который начнется с 2019 года. Однако для людей, которые уже сегодня стоят на пороге пенсии, предусмотрен переходный период до 2028 года для мужчин и до 2034 года для женщин. Согласно материалам, подготовленным к заседанию правительства, мужчины 59 и женщины 64 годов рождения получат право выхода на пенсию в 2020 году в возрасте 61 и 56 лет соответственно. Таким образом, тем, кому сегодня 59, придется ждать пенсии не 5 лет дополнительно, а только 2 года. Все населенные пункты Якутии, подтопленные из-за разлива рек, освободились от воды. Об этом сообщает МЧС. В ведомстве уточнили, что подтопленной остается только взлетно-посадочная полоса в поселке Зырянка. Напомню, что с мая из-за разлива рек Лена, Алдан, Амга, Колыма и малых рек в 14 районах региона были затоплены свыше 1200 жилых домов. Более 4500 жителей обратились за материальной помощью. В освободившихся от воды населенных пунктах сейчас работают спасатели. Идут аварийно-восстановительные работы по просушке домов и расчистке территорий. Тем временем навигация для маломерных судов открыта уже в 31 районе республики. Это значит, что проверяющие органы тоже должны быть полностью готовы к сезону. Сегодня в Якутске проверили личный состав, техническое состояние маломерных судов, внешний вид инспекторов ГИМС, спасателей и экипажей. Проверили также детальное знание сотрудников своих обязанностей. Смотр показал, что подразделения Центра ГИМС, Якутского поисково-спасательного отряда МЧС и службы спасения Якутии к выполнению задач по обеспечению безопасности людей на водных объектах республики готовы. Проведен строевой смотр в 2 этапа подразделений сил ГИМС и спасателей. Первый этап – это построение личного состава, проверка судоводительских регистрационных документов, знание функциональных обязанностей. И второй этап – это, как вы сами участвовали в нашем параде судов, это тактико-технические
О погоде на завтра в столице республики днем ожидается небольшой кратковременный дождь, возможно гроза, при которой порывы ветра будут достигать до 20 метров в секунду. Ну а температура воздуха составит 25-27 градусов тепла. На северо-востоке, юге, юго-западе, а также центральных районах республики синоптики прогнозируют местами умеренные дожди с грозами и порывистым ветром до 15-20 метров в секунду. Ну а в Булунском и Устьянском районах ожидается мокрый снег. Количество лесных пожаров в Якутии сократилось до 6, из них 3 пожара действующие, которые горят в Ленском, Мирнинском и Татинском районах, а остальные 3 локализованные. Это в Мирнинском, Нюрбинском и Сунтарском улусах. По состоянию на сегодня в республике площадь действующих пожаров составляет 5790 гектаров. В Ленске произошел пожар в двухэтажном деревянном доме. Объект был ранее расселен и готовился к сносу. Пламя охватило оба этажа и чердак. Из-за ветра искры стало разносить по крыше рядом стоящего дома. Однако пожарные сработали слаженно и предотвратили распространение огня. Пострадавших нет. Причину ЧП установит специальная проверка. По прибытию к месту пожара было установлено, что горит третий подъезд на площади 250 квадратных метров. На тушение пожара было подано 4 ствола Б. Работало 4 звена газодомозащитной службы. Техники привлекалось 3 единицы, 13 человек личного состава. Была угроза рядом стоящему жилому дому. Пожар был ликвидирован, соседний дом не пострадал. Задержка вылета рейса авиакомпании «Якутия» сегодня из Новосибирска в Якутск произошла из-за позднего прибытия самолета из Краснодара. А это случилось из-за технической неисправности воздушного судна «Сухой Суперджет-100». На данный момент неполадки устраняют. Задержка была вызвана вчерашним сбоем. СМС-оповещение было отправлено всем пассажирам на телефон или электронную почту. Об этом сообщает пресс-служба авиакомпании «Якутия». В конце мая отменили субсидированные авиатарифы по маршруту Алекминск-Иркутск. Сообщается, что теперь вместо 13 тысяч на одного человека в обе стороны минимальные затраты составят от 50 тысяч рублей на человека. Это стало полной неожиданностью для жителей Алекминского района, особенно для тех, кто уже запланировал перелеты. Почему так произошло, Елена Фаст разбиралась в этой теме. Наступило лето, пора отпусков, которые многие планировали провести за пределами Алекминска. У кого-то поездка к родным, у кого-то к морю, а кто-то хотел полноценно обследоваться. Билеты приобретали в основном через Иркутск. Субсидированные рейсы работают не первый год. Но уже этой весной жители Алекминского района ожидала проблема. Продажа субсидированных билетов прекратилась в один день. Были субсидированные билеты на рейс авиакомпании «Якутия» и Алекминск-Иркутск, в том числе и для нашей пенсионерки мамы-бабушки. Для нас это был шок. Эти билеты, именно субсидированные, в какой-то момент подняли цены по непонятной причине. Но в результате этого у нас дальнейшая поездка, я не знаю, как дальше сложится. В июле месяце мы должны вылететь с Иркутска дальше на море. Мы рассчитывали, конечно, бюджет на эту сумму. У Олеси в планах было обследовать в Иркутске детей и мужа. И не секрет, что в Алекминске не хватает узкопрофильных специалистов. Билеты были абсолютно не запланированы, подняты в один день, буквально с 6 тысяч до 24. У нас нет столько денег. К сожалению, наша поездка сорвалась. Такая же беда у студентов. Кто-то успел взять билет домой по субсидии. Теперь за возвращение надо оплатить кругленькую сумму. Я приобрела билет Иркутск-Алекминск за 6 тысяч. То есть в обратную сторону в Иркутск я еще билет не покупала. У меня работает одна мама, я плачу за учебу. То есть помимо учебы мне надо будет еще оплачивать билет. От администрации района был направлен запрос. Ответ пришел. Как выясняется, рейсы борта «Бомбардир», на которые оформлена субсидия, осуществлять в летний период невозможно. Грунтовая полоса не той плотности. Но заключая договор на эту марку, разве не знали о многолетней проблеме алекминчан? Как сегодня сложится летний отпуск для тех, кто уже купил билеты в одну сторону, сказать сложно. Точно одно – они остались не защищены от высоких цен. Елена Фаст, Алекминск.
В Якутии выявили 3 стобальников единого государственного экзамена. Высший балл по информатике получила выпускница Республиканского лицея-интерната Уйгуна Слепцова. Также по результатам ЕГЭ по математике профильного уровня 2 выпускника получили 100 баллов. Это Юрий Мартынов, выпускник Республиканского лицея-интерната, и Максим Андреев, выпускник специализированного учебного научного центра СВФУ. Экзаменационная кампания ЕГЭ продолжается. Ожидаются результаты других состоявшихся экзаменов. В столице Управление Федеральной антимонопольной службы совместно с ГИБДД провели рейд по незаконной установке наружной рекламы у дорог и улиц. Какие подвели итоги? Сюжет Кристины Якуповой. Рекламные щиты, баннеры, неоновые вывески из года в год заполоняют улицы и дороги нашего города. По закону такое размещение рекламы должно быть обязательно согласовано с местными органами управления. Один из незаконно установленных баннеров находится на улице Автодорожной. В конструкции, которая находится у нас за спиной, имеются признаки рекламной конструкции. В свою очередь она имеет нарушения, которые связаны с невнесением в схему размещения рекламных конструкций, а это обязательно, если рекламная конструкция установлена на муниципальной земле, а также, соответственно, без разрешения она установлена. В зоне особого внимания пригороды города. Наружная реклама пестрит всевозможными красками, отвлекая водителей от дороги. Согласно ГОСТу 52044 есть некие требования к установке и расположению наружной рекламы относительно дороги и тротуаров. По требованиям данного ГОСТа видимость дорожных знаков не должна быть загорожена рекламой, рекламными указателями, то есть различные плакаты бывают, да, и поэтому вот это вот нарушение недопустимо с точки зрения ГОСТа. Целью совместного рейда является усиление контроля над незаконным распространением рекламы. Данные мероприятия они позволяют нам контролировать, фиксировать допускаемые нарушения, реагировать на них. И, соответственно, в рамках мероприятия мы проводим мониторинг нарушений, возбуждаем дела по признакам нарушения, если они выявляются. Ну и, конечно же, следим за ситуацией соблюдения законодательства о рекламе на территории города Якутска. Сегодня совместный рейд сотрудники провели по улице Автодорожной и Покровскому тракту. Проверки будут проходить регулярно по всему Якутску. Кристина Якупова, Дюлус Иннокентьев, Якутск. Сегодня Айсен Николаев встретился со съемочной группой ленты «Тыгын-Дархан». Работа над самой масштабной сценой этой ленты по роману Василия Яковлева-Далана проходит на территории Сатал в столице. Как идут съемки этой ожидаемой картины? Репортаж наших корреспондентов. 1500 человек под открытым небом встречают долгожданное лето. Исэх – ключевая сцена фильма, которая отображает светлые помыслы Тыгына в объединении народа. В съемках киноленты принимают участие целыми семьями. Винокуровы приехали с маленькими детьми аж из Имиконского района. Вот мы сюда приехали на съемки поддержать своих друзей. Тыгын-Дархан фильм. Вот. Они к нам тоже приезжали в Имикон в феврале месяце, и у нас тоже снимали фильм. Это на нашей базе Дикей. И наших лошадей снимали, и тоже там мы снимались. Войти в историю якутского кинематографа желают и стар, и млад. Здесь всех объединяет одно – любовь к историям своего народа. Мы, старшее поколение, конечно, знаем, но хотим оставить след об этом нашему будущему. Сегодня первый раз пришла на съемки, очень много народу. Вчера сказали, было 1500 народу. Ага, все очень организованно. Чувствуем себя как старинные люди, конечно, свои предки. Ага, очень хорошо. Фильм о непростом периоде в судьбе легендарного родоначальника хангаласского рода Тыгына-Дархана, который на стыке эпох перед приходом русских казаков вел непростую борьбу по объединению племен и кланов в единый родоплеменной союз. Как показала практика, фильм действительно объединяет людей. Этот фильм изменил нас всех, мы стали по-другому относиться к истории, вообще к бытовой жизни. Очень много ребят молодых проходят через этот фильм, и они как-то вот крепнут. Я вот вижу на глазах, они меняются.
Айсен Николаев оценила организацию съемочной площадки и выбор костюмов. Вся утварь, оружие, костюмы, они все согласованы с нашими ведущими учеными. Вот это на самом деле та одежда, в которую были одеты наши предки. Это на самом деле те инструменты, которыми они пользовались, посуда, из которой они ели. Вот именно вот из такой, вот так все это и было. Возможность стать частью истории и прикоснуться к миру кинематографа есть у всех желающих. Нужно просто приехать на съемочную площадку. Костюмы выдают всем участникам массовки. В арсенале костюмеров порядка 3000 видов якутской национальной женской, мужской и детской одежды по образцу 16-17 веков. Сейчас реклама, буквально 1 минута. Оставайтесь с нами и смотрите во второй части итогов дня. Помогут или рассчитывать на силы свои? В Нерюнгри на территории садового товарищества нет электроснабжения. Жители жалуются, тщетно разбор ситуации. Забыть о домашнем уюте, жить строго по уставу хотя бы неделю. В Мирнинском районе началась 2-я смена военно-полевых сборов. Приехали окончившие 10 класс. Один из главных национальных праздников северного народа в Алданском районе родовые общины отметили Бакалдын. Как прошла встреча Нового года по эвенкийскому календарю. Это Якутия-24, прямой эфир, итоги дня. С вами Влад Давыдов, мы продолжаем. Объем перевозок компании «Железные дороги Якутии» вырос на 16% в прошлом году. Об этом сказали на годовом собрании акционеров этой компании. Объем перевозок составил около 5000 тонн, а также перевезли около 80 тысяч пассажиров. За год получена чистая прибыль в размере почти 90 миллионов рублей. На собрании подняли вопрос о строительстве совмещенного моста через Лену. И этот вопрос станет основной темой международной научно-практической конференции, которая пройдет 20-21 июля. В столице прошла научно-практическая конференция, посвященная 175-летию Якутской городской клинической больницы. Гражданскую больницу на 40 мест открыли в далеком 1843 году. А сегодня это многопрофильное учреждение, где внедряют самые современные методики лечения. Ветеранам медицинской службы и лучшим работникам больницы торжественно присвоили звание «Почетный врач республики». Награду получил и главврач этого учреждения Николай Васильев. Якутская городская клиническая больница является кузницей кадров. В сегодняшний день наши кадры работают во всех направлениях лечебно-практических учреждений республики и города. В основном наши сотрудники работают в Национальном центре медицины, республиканская больница номер 2, где преобразованы центры экстренной медицинской помощи. Раньше все хирургические службы тоже были в нашей больнице, но реорганизации все переданы в ведомство республиканской больницы номер 2. В преддверии национального праздника ИСЭХ СВФУ провел открытую лекцию для горожан об истории якутской национальной одежды от истоков до наших дней. Объяснили, как правильно сочетать одежду, как следует одеваться людям разного возраста. Например, женщины не должны носить головной убор бастыня, а в детском головном уборе не надо прикреплять круг. Также по старинным поверьям женщина обязана носить серьги. Также специалисты подробно рассказали о символике цветов и орнаментов в якутской одежде. Население очень большое внимание обращает к своей национальной одежде. Это очень хорошо. Я очень рада, что в моей лекции было очень много зрителей, да, вопросы задали, даже вот споры начались, да, это очень хорошо. Значит, нашу культуру, свою культуру народ хочет знать и хочет носить национальную одежду так, как полагается. В Нерюнгринском районе на территории садово-огороднического товарищества «Детки» на 2 из 3 площадок нет электроснабжения и не оформлены подъездные дороги. Жители участков возмущены и не раз писали жалобы властям, но пока все тщетно. В ситуации разбирались наши корреспонденты в Нерюнгри.
Основной проблемой, конечно же, является отсутствие света. 76 дачных участков, в которых проживают как пенсионеры, так и маленькие дети, используют для выработки электричества собственные бензиновые генераторы. Для приготовления пищи на свой страх и риск в летний пожароопасный период кто-то использует дровяные печи, костры, а у кого-то имеются газовые печи. Без воды, без света, без всего. Никто нам ничего не помогает. Я не знаю, вот брошены как на произвол судьбы. И в бане плохо без света, и в теплице, может быть, да, что-то подключить, там какой-то обогреватель, чтобы печку не топить, потому что это опасно. Электрификация плюс дороги, по которым отвратительно ездить, они должны быть налажены в первейшую очередь. Председатель участка соцдетки Николай Семенович уверяет, что не раз обращался в администрацию района с письмами, в которых указывал об имеющихся проблемах, но никаких ответных действий не последовало. Я обратился, написал письмо Трутневу Юрию Петровичу, а Трутнев у нас возглавляет дальневосточный вот этот округ. Его там помощники, в общем, отписали на Якутск. С Якутска приходят 2 письма. И каждое письмо, в общем, как все это, мол, вы соберитесь, вы постарайтесь собрать деньги и подключиться надо. На одном из 3 участков имеется трансформатор, благодаря которому можно будет подключить свет и на остальных 2. Потребуется порядка 6 миллионов рублей на покупку и установку 2-го трансформатора, столбов, проводов и оснастки для закрепления электрооборудования. Я предлагал, что давайте готовьтесь и зацепим вас. Здесь 2,5 километра всего надо до первой территории, чтобы люди были с электроснабжением. В ответ на письмо председателя данного СОТ Нерюнгринская администрация в лице 1-го заместителя главы района обозначила более приоритетные цели на использование муниципального бюджета. Это запланированные работы в отношении садово-огороднических товариществ, которых в общем количестве 18, а также работа по технобалансу дорог, подводящих к СОТам. Поступил отказ, потому что у нас выставлены другие приоритеты. Сейчас в рамках утвержденной программы 17-21 годов проводится их межевание, то есть готовятся проекты планировки и проекты межевания территории, которые позволят упростить процедуру для членов СОТ по оформлению участков. Таким образом, дачникам садово-огороднического товарищества «Детки» пока остается рассчитывать только на свои силы. Тамара Игнатьева, Александра Цыбикова, Сергей Козюра, Нерюнгри. До начала международных интеллектуальных игр осталось меньше месяца. На сегодняшний день уже известен состав 28 команд по 3D-моделированию, которые будут представлять Якутию. В каждой из них по 2 учащихся. Ребятам предстоит соревноваться по 2 направлениям – это техническое и художественное. Также к числу участников присоединилась команда из Казахстана. С 18 июня стартует подготовка региональной команды, а сами соревнования по 3D-моделированию пройдут с 11 по 12 июля. И надо сказать, что наша региональная команда, она сейчас будет проходить подготовку не только именно по самому 3D-моделированию, но и по английскому языку, чтобы в состоянии качественно общаться с другими участниками чемпионата. И также по командообразованию, потому что сейчас вообще говорится о том, что дети должны быть компетентны не только в какой-то сфере будущей профессии, но еще и быть коммуникабельными, уметь работать в команде, понимать потребности других людей и, в общем, иметь развитый эмоциональный интеллект. В поселке Чернышевский Мирнинского района началась 2-я смена военно-полевых сборов. Это традиционное испытание для тех, кто окончил 10 класс. В первой смене военную подготовку прошли 75 учеников школ Айхала, Удачного и Чернышевского, а с 7 июня на базе кадетской школы-интерната к армейской жизни привыкают 96 школьников алмазной столицы. На военно-полевых сборах побывала съемочная группа наших коллег в Мирном. Забыть о домашнем уюте и жить строго по уставу. По крайней мере, на 1 неделю предстоит этим парням. На традиционных военно-полевых сборах для 10-классников условия максимально похожи на армейские. Меры, сами понимаете, дисциплинарные воздействия на военнослужащих совершеннолетних несколько иное, нежели от обучающихся, потому что закон об образовании нас держит в определенных, скажем так, рамках. Но, в принципе, быт – это проживание в палатках,
умывальник находится на улице, туалет находится на улице. Занятия идут по расписанию одно за другим. Полоса препятствий, строевая подготовка, настройка оружия, стрельба. Не все и не у всех получается с первого раза. Сказывается отсутствие физической подготовки. Не все физически подготовлены. Некоторые, тут большинство атлеты, хоккеисты, баскетболисты, кто физически хоть как-то занимался, ходил на тренировки, им намного проще, чем тем, кто просто лежал дома. Интенсивные занятия пробуждают и хороший аппетит. На юных армейцев на сборах кормят 3 раза в день. В меню фрукты, овощи, соки, молочная продукция. Повара кадетской школы свое дело знают. Ребята довольны, благодарят, кушают очень хорошо, съедают все, потому что мы видим, как они много занимаются. Я хочу сказать, что ребята воспитанные, умеют себя вести в обществе. Довольно такие грамотные, вижу, и хорошо физически подготовленные. Это последний сезон военно-полевых сборов. Нынче армейские условия на себе испытали почти 200 десятиклассников. Тем, кто приедут сюда на следующий год, нынешние школьники дают единственный совет – занимайтесь спортом уже сейчас. Анна Винокурова, Илья Засухин, телеканал «Алмазный край». Чтобы природа была щедрой, а хозяйства процветали достатком. Это пожелание стало главным на эвенкийской встрече лета в Алданском районе. Для северного народа Бакалдын – один из главных национальных праздников. Новый год по эвенкийскому календарю встретили и наши коллеги в Алдане. Уж отгремел первый гром и прокуковала кукушка. Природа встрепенулась от зимнего сна и по эвенкийскому календарю начал отсчет Новый год. Жители Белецкого наслега отпраздновали Бакалдын. Этот праздник отличает особая теплота, сочетающая хлебосольное радушие и душевность. Приплод у нас нынче хороший. Работаем как можем. Александра Маркова по профессии охотник. Последние 4 десятка лет ее дом находится в объятиях тайги. В Хатыстыр Александра Васильевна приезжает редко и ненадолго. Через пару дней после праздника она вновь отправится в стойбище. На лето с ней поедет внук, первоклассник Гена. Последние дни в школе 25 числа он каждый день ждал, говорят, когда последний звонок будет, я поеду к бабушке. Встреча лета для северного народа – один из главных национальных праздников. Коренная родовая община Иджек считается одной из самых отдаленных. Дорога в Хатыстыр занимает у оленеводов почти 10 дней. На празднике Бакалдын кочевая семья раскрыла все многообразие жизни и быта северного народа. Эвенкийские блюда, то, что мы постоянно, День оленеводов и Бакалдын, то, что мы всегда эвенкийское готовим. Мы там, иногда бывает там пару штук салатов какие-то. В одной из палаток открылась выставка картин хатыстырского художника Николая Марфусалова. Бакалдын 2018-го был посвящен столетию его брата, участника Великой Отечественной войны Петра Елисеевича. Носитель эвенкийской культуры стоял у истоков создания народного ансамбля «Энакин», являясь участником творческого коллектива. Его в нашем населении очень уважали, потому что он человек отзывчивый от природы, и как мы все, наверное, да. И он постоянно, кто ему подходил, без совета от него никто не уходил. Многие жители села Хатыстыр хорошо помнят Петра Елисеевича. Величайшее дело сохранения эвенкийских традиций и обычаев сегодня продолжают представители старших поколений, передавая молодежи духовные и культурные богатства народа. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Алданский район, село Хатыстыр. Таковы итоги дня. Смотрите телеканал Якутия-24 и будьте в курсе.